С первых минут мы их задавили и не играли, мы играли вторым номером. Атаковали, первый забили мы, и вот так и начали. В первом тайме на 18-й минуте ударом пенальти счет открывает Абдулхамид Тангиев. Ответный гол от соперников приходится на 36-й минуте. Команда Республиканской спортивной школы «Ангушт» предпринимает отважные шаги контрнаступления. И перед самым тайм-аутом Хаваш Гойгов забивает еще один гол Владикавказской Алании. Удар и отлично, мощно, в правый от тебя угол. Кладет Гойгов Хаваш этот пенальти, берет мяч и идет к центру поля, тем самым показывая, что Ангушт сегодня нацелен только на победу. Во втором тайме третий гол в ворота противника отправляет Али Хадзиев. 3-2. Эмоции так и бьют ключом. До свистка рефери остается пару минут, как команда гостей сравнивает счет. Противостояние между командами Республиканской спортивной школы «Ангушт» и Владикавказской Аланией прошло на стадионе имени Рашида Аушева в Назрани. Этот матч состоялся в рамках 11-го тура юношеской футбольной лиги. Противостояние выдалось зрелищным, боевым. Немалую поддержку оказали и наши болельщики, делится тренер юниоров. Сейчас вот это идет турнир, юношеский турнир. Южный федеральный округ и Северо-Кавказ. Вот этот турнир. Вот это идет. Значит, в этих участвуют лучшие команды, 16 команд Северного Кавказа и Южного Кавказа. Здесь Волгоград, здесь Новочеркасск, здесь Новороссийск, здесь Краснодар, здесь Грозный, здесь Владикавказ. Самые сильные команды здесь сосредоточены. И поэтому сейчас нашим ребятам, они тоже горят желанием показать себя, чтобы в какую-нибудь команду попасть. У нас же кроме Ангушта ничего нету. Игра в ничью ребят не устраивает. Спокойно могли бы победить с большим отрывом, но где-то, видно, не доработали. Поделился нападающий Ангушта Мухаммад Измайлов. Всего в рамках турнира они провели 11 матчей. Сейчас ребята тренируются, готовятся к предстоящему матчу с командой из Грозного. Отрабатывают упражнения на точность дальних и ближних передач. Игра на лайте доктор. Упражнения жуахты, быт команды. Упражнения разных. А я футбол хоздол сдуш, она пасы хохкуш. Надуш, она квадрата лыжи, разминки, дахкырты, базовые упражнения шаюх. В Республиканской спортивной школе обучаются дети со всей республики. Собрать лучших в один коллектив и представлять регион на таких престижных соревнованиях взялся тренер ребят Хасан Аздоев. В воскресенье мы едем в Грозный. В Махачкале подходят селекционеры, те, кто занимается этим делом. А же это мальчик какого года? Как он там? Какие родители? Вы можете его на нашу академию представить, Андрей? До этого у нас такого не было. Мы всегда были вот в своем соку возили здесь, играли, например, в Седах, и Энергах, там, Назрань и все. А сейчас у нас это кругозор большой. И эти ребята, которые сейчас 2007 года, эти ребята не только с Малгобека, а благодаря Хасану Аздоеву, но Хасан Аздоев, можно сказать, фанат этого дела. Он родился, видно, с этим мячом. Он со всей Ингушетии собрал более перспективных. Если раньше, например, Назрань на стадионе посещаемость не было, вот сейчас последний урок, когда мы играли с Алани, наши ребята, наши ребята, поэтому я говорю, мы играли с Алани, было 2-3 тысячи было болельщиков, и очень хорошо болели. Мухаммед Али Мархиев из Карабулака. В футбол 15-летний спортсмен пришел 7 лет назад. Играл нападающим, потом осознал, ловить мячи ему больше по нраву. Пригучил весь рост, лез реакции. Игру читать или что. Реакция, мышцы работать есть. Да, упражнения. Тестинг, а вот теж бурбить атас на реакцию лачият. Отвлекать спортсменов надолго не разрешается. Как объяснили тренеры, им нельзя остывать. Работать нужно бесперерывно. Тренировки занимают 2 часа. Так здесь воспитывают будущих звезд футбола. Адам Мережков, Ахмед Горбаков, Новости 24.